Я построил парусный кораблик и отправился в путешествие по реке Дон. На моей яхте есть электромотор, но основной движитель – ветер, как и положено настоящему парусному кораблю. Так что именно воздушная стихия в большей степени определяет, с какой скоростью я буду продвигаться по реке. Сегодня слабый, но попутный ветерок, что очень приятно. Все-таки начинаешь очень четко чувствовать направление ветра, когда идешь под парусом. Встречный ветер – это постоянная лавировка, постоянное хождение от берега к берегу, напряжение. А попутный ветер – это просто расслабленно сидишь и глазеешь по сторонам. Для того, чтобы отправиться в такое путешествие, не нужно покупать путевку и платить турагентствам. Если у вас есть хоть какая-нибудь лодка, вы уже обладаете всем необходимым. Ну и палатка, если на вашем судне нет спального места. Казалось бы, все просто. Но лодок на своем пути я встречал много. А вот тех, кто на них путешествует, можно по пальцам пересчитать. Ладно, о чем это я? Каждый живет так, как хочет. Кому-то приятно иметь усадьбу на берегу реки, а кому-то без порывов вольного ветра и жизнь не в радость. А знаете, что я еще заметил, друзья? Река как-то влияет на настроение. Как это происходит, я не понимаю. Вернее, не могу найти разумного объяснения. Вот, например, сейчас. Погода, по обычным понятиям, мягко говоря, не очень. Пасмурно, довольно прохладно, иногда моросит мелкий противный дождик. А мне хорошо. И окружающий мир для меня выглядит теплым и ласковым. То есть что, главное внутри или нет? Где-то недалеко отсюда, в Меловых горах, находится женский монастырь. Да и вообще эти места несут ауру некой святости. Может быть, именно поэтому, несмотря на погоду, я решил искупаться в роднике, который находится прямо на берегу, и сделал незапланированную остановку. Вот уже не первые меловые горы на пути, но эти как-то особенно живописно, что ли, не знаю. Поросшие лесом, деревьями, такие отвесные скалы меловые. Очень красиво. Так вот, эти места, какое-то особое душевное равновесие у меня лично вызывают. Ну, может быть, еще сыграла роль то, что я только что искупался в роднике, который находится прямо на берегу реки. Ну, процесс купания по понятным причинам я снимать не стал. И чувствуется такая свежесть, бодрость, ну, как всегда, когда искупаешься в родниковой воде. И плюс такой живописный пейзаж, да плюс еще попутный ветер. И, в общем, вот постучать себя по деревянной голове. Даже нет солнца, а тем не менее вот какая-то внутренняя гармония.
все-таки по большей части, наверное, мы меньше зависим от внешних каких-то причин, больше от внутренних. Потому что одна и та же погода, один и тот же пейзаж может вызывать у человека совершенно разные чувства. И вот если устанавливается вот эта шаткая внутренняя гармония, надо как-то стараться ловить эти моменты. Хотя стараться тоже слово не то, потому что как только начинаешь стараться, все моментально разваливается. Как-то просто замечать, наверное, так. Вот с чем у меня не задалось в этом путешествии, так это с рыбалкой. Может, вода этим летом необычно высокая и мутная, может, еще что, не знаю. В общем, на притоках Дона мне до сих пор везло больше, чем на самом русле. Вот и сейчас я жду, когда впереди покажется устье очередного левого притока – реки Битюх. Ага, вон там, в том месте, где видны машины, и должна впадать речка. Итак, друзья, вот это и есть река Битюх. Правда, данное конкретное место находится значительно выше по течению от устья реки. Но здесь речка достаточно широкая, очень чистая, прозрачная вода, много малька. Ну и вообще достаточно приятно и комфортно здесь находиться. Как будет с рыбалкой, не знаю. В этот раз я попробую сделать, так скажем, рыбалку в 2 захода. Сначала я исследую небольшой участок реки, вот на моем тузике, на резиновой лодке, с помощью своей нахлыстовой удочки. А потом второй раз пройду по этому же участку, но возьму спиннинг. Казалось бы, самое простое решение – сразу оснастить 2 удочки – нахлыстовую и спиннинговую, и ловить попеременно, смотря по месту. Но у меня так не получается. Мне проще сосредоточиться на чем-то одном. Уже который раз в этом сезоне, когда я снаряжаю нахлыстовую удочку, я первым делом ставлю своего любимого жучка. Вот, видите, как он? Вот так, на черном фоне будет хорошо видно. Он всегда, ну не конкретно этот, но подобные мушки, подобные жучки всегда меня выручали, всегда. Очень исправно на них клевал голавль, чехонь, ясь. Ну, иногда и большая красноперка тоже на такого жучка реагировала весьма успешно. Но в этом сезоне, наверное, ни одну рыбу я на этого жучка еще не поймал. Поэтому что сделать? Даже не знаю. Как всегда, проблема с выбором. Ну, думаю, поставлю маленькую приманку какую-то. Так как речка достаточно глубокая, поставлю, наверное, маленькую нимфочку. И попробую на нее, ну, хоть что-то должно же клюнуть. Хоть уклейка. А дальше уже буду думать, ставить более крупную приманку или не ставить. Для начала хоть какая-то поклевочка должна быть, чтобы немного поверить в свои
сил. Ну, даже не столько в свои силы, сколько в свои снасти. Но вообще, мне кажется, Битюх, ну, по крайней мере, вот в данном месте, больше спиннинговая, чем нахлыстовая речка. Вполне возможно, здесь нахлыстом можно ловить и красноперку, и уклейку. Но вот даже сквозь поляризационные очки я видел здесь и окуня. Наверняка, ну почти наверняка, да, должна быть щучка, если ее до меня здесь не переловили все. Вот, поставил совсем маленькую нимфочку, сейчас покажу. Вот, не знаю, даже видно, нет. Вот так видно на темном фоне, да? Попробую с ней. Ого, я даже не заметил поклевки. Хотел просто перезабросить мушку, а на крючке рыбка. Трофей так трофей, ничего не скажешь. Вот о чем я и говорил. Стоило поставить маленькую нимфочку, и сразу клюнула маленькая, опять же, красноперка. Ну, хотя бы есть рыбка, есть поклевка, что уже приятно. В принципе-то места выглядят очень приятно, согласитесь. Тут и коряшки, и глубины какие-никакие. Правда, течение слабенькое, но все говорит о том, что рыба быть должна. Поэтому я стараюсь посылать мушку поближе к этим самым коряшкам и надеюсь, что именно там найду рыбку. Красноперка есть, это я уже знаю. А вот круги на воде говорят о том, что здесь должна быть и уклейка тоже. Ну да, вот она и попалась. Кстати, местные жители называют эту рыбку не уклейка, а селявка. А вот и уклейка попалась. Очень бойкая рыбка. Кстати, вкусная. Таких побольше наловить, и лучше для жарехи и не придумаешь. Вот впереди я вижу круги на воде от кормящейся рыбки. Ну, видно сразу, что рыбка маленькая, похоже. Но все-таки, может быть, стайка какая-нибудь попадется, а не те одиночные, которые мне до сих пор садились на крючок. Очередная небольшая красноперочка. Похоже, здесь у меня такой улов и будет. Маленькие красноперки и иногда уклейки. Ну, тоже неплохо. Лучше, чем ничего, не так ли? Стандартный небольшой размерчик красноперок. Ну, приятная рыбка, очень красивая. Тут река немножко изменилась. Появилось течение, стало помельче, трава торчит из воды. И мне кажется, здесь должно быть немножко повеселее. Я заякорился на мелководье и забрасываю мушку вон к тому кусту.
там были какие-то всплески. Основное течение проходит чуть правее этого кустика, а здесь как раз образуется небольшой затишок, даже с маленькой обраткой. Вот я и проверяю. Ага, есть поклевка. Вот еще одна. Хотелось, конечно, лучше уклейку наловить, раз уж такая мелкая. Но что ловится, то ловится. Как на подбор все, да? Конечно, когда клюет хотя бы мелкая рыбка, это лучше, чем не клюет вообще. Но все-таки хочется размер рыбы как бы увеличить. Поэтому я попробую все-таки увеличить размер приманки и вместо маленькой нимфочки поставить что-нибудь более крупное, чтобы мелким рыбам это в рот уже не лезло, а лезло большим. Итак, друзья, вместо маленькой совсем нимфочки я выбрал вот такую приманку. Ну, вот так, наверное, видно, да? Угу. Ну, это что-то напоминающее вулли-баггер. Латунная головка, из синели тело и небольшой хвостик из седла петуха. В принципе, на такую приманку может среагировать даже окунь. А я вот вижу иногда здесь маленьких полосатиков. Может быть, они попробуют на вкус мою приманку. Ну, понятно, что на маленькую нимфочку уже ловится маленькая же красноперка и небольшая уклейка. Хочется попробовать что-то другое. Мушка, которую я поставил, очень часто выручала меня осенью, когда я ловил нахлыстом щуку или окуня. Кроме того, я знаю много нахлыстовиков, которые используют именно эту приманку при охоте на трофейного головля. Такая типичная нахлыстовая проводка получается. Я забрасываю под 45 градусов к течению примерно. И течение само сносит понемножку приманку. Когда шнур вытягивается в ровную линию уже вдоль течения, я понемножку начинаю подтягивать его к себе. В нахлысте это называется стрип. То есть такие небольшие движения. Рукой выбираю шнур. Любая, даже самая маленькая поклевочка в таком случае очень хорошо чувствуется. Опа, села. Села что-то на крючок. Хорошая. Это не маленькая красноперка. И это очень хорошая рыба. И что это? Не вижу. Пока не вижу. Да это голавль. Это мой любимый голавль. О! Значит, есть тут голавли. Видите, друзья? Вот он. Видите? Ну, не сказать, что уже большой, но по сравнению с теми красноперками, которые я вылавливал до этого, это все-таки уже похоже на рыбу, да?
Признаюсь вам, друзья, головля я не ждал. Окунь, мелкая щучка – это да. Но, видно, для поиска хищника пора менять снасть. Сматываю я нахлыстовую снасть. И сейчас буду расчехлять спиннинг. Эксперименты с нахлыстом закончены. Выяснилось, что здесь, не имея никаких знаний об этом месте, не имея навыков ловли на этой реке конкретно, и в принципе даже не зная точно, какая рыба здесь есть, ну так только представляю, за какой-то небольшой промежуток времени, ну, не знаю, наверное, около часа где-то, я поймал несколько красноперок маленьких, одну уклейку и одного голавлика. Ну, голавлик по сравнению с головлями он голавлик, по сравнению с красноперкой это большая рыба. А теперь я хочу попробовать половить хищника, более хищного, так скажем, чем голавль. Может быть, окунь или щучка. Маленьких окуньков я видел здесь. То есть, когда проплываю, вода очень прозрачная, чистая, и их видно. Щучку, признаюсь, не видел. Но, думаю, она тоже здесь есть. Так что теперь попробую ловить спиннингом. Сейчас 2 часа дня. Солнце, можно сказать, в зените. А я пытаюсь поймать щуку. С одной стороны, конечно, самому смешно. А с другой стороны, а почему и нет? Всякое бывает. Я остановился на таком вот небольшом воблерке минноу, который по большому счету может понравиться как щуке, так и окуню. Но, правда, окунь должен быть крупненький. Ну, это мои предположения. А как всегда, река расставит точки над «и». Не выдержал я, все-таки поменял приманку. Дело в том, что на этот маленький воблерок, который я поставил изначально, воблерок минноу, я вам признаюсь, ни разу ничего не ловил. А вот на эту приманку, вот на такой воблер, да, ну не все, конечно, но 3/4 щук, которые я поймал вот как раз на вот эту приманку. На такой узкий, прогонистый, большой воблер. Вот сейчас была или поклевка, или, может быть, задел за траву. Ну, ощущалось как поклевка. Я сделал еще, наверное, более сотни забросов, но рыба себя никак не проявила. В результате мой энтузиазм несколько поубавился. В очередной раз поменяю приманку, уберу этот уловистый, супер уловистый воблер. Поклевок нет, ну и достаточно глубоко здесь. И попробую поставить джиг приманку. Мое путешествие по реке Дон продолжается. Паруса подняты, дует попутный ветерок,
и все складывается хорошо. До скорого, друзья! Увидимся! Пока!